Художник, который превратил повседневную жизнь в праздник. Он не писал богов и героев античности. Его героями были простые люди. Но именно благодаря этому его картины живут до сих пор. Кто такой Эжен де Блаас и почему его живопись напоминает Инстаграм XIX века, рассказываем подробно. Интригует? Тогда прямо сейчас подпишитесь на канал, чтобы не пропускать новые арт-истории, и поставьте лайк этому видео. Ваша поддержка очень помогает развитию проекта. Ну а теперь поехали! Имя Эжен де Блаас сегодня не всегда на слуху у широкой публики. Однако в свое время он был настоящей звездой художественного мира, чьи работы с легкостью путешествовали по крупнейшим выставкам Европы и находили отклик у зрителей самых разных стран, от Лондона и Парижа до Петербурга и Вены, где публика с одинаковым интересом всматривалась в его сцены из жизни Венеции. Будущий художник родился 24 июля 1843 года в Альбано-Лациале, недалеко от Рима, в семье, где искусство было не просто профессией, а образом жизни. Его отец, Карл фон Блаас, был признанным мастером исторической живописи эпохи позднего Бидермайера и занимал заметное место в художественной среде своего времени. В такой атмосфере разговоры о композиции, цвете и сюжете были столь же привычны, как в других семьях обсуждения бытовых дел. О матери художника сведений сохранилось крайне мало. Это типичная ситуация для того времени, когда биографии женщин, не связанных напрямую с публичной деятельностью, почти не фиксировались. Известно лишь, что семья была благополучной и поддерживающей, а значит, атмосфера в доме скорее способствовала развитию, чем конфликтам. Позднее семья переехала в Венецию, город, который навсегда определил судьбу художника. Именно здесь Карл фон Блаас получил профессорскую должность в академии, а его сыновья сделали свой выбор в пользу искусства. Брат Эжена, Юлиус, увлекся анималистикой, тогда как сам Эжен, словно намеренно отступая от масштабных исторических полотен отца, обратился к совсем иной теме – к повседневной жизни простых людей. Первое художественное образование он получил под руководством отца и далее продолжил его в Венеции, а также изучал академическую школу итальянской живописи. Этот академический фундамент сформировал его как мастера классической школы, но в дальнейшем он сумел наполнить строгую академическую форму живым содержанием, тем самым, что отличает его работы от многих современников. В отличие от художников, стремившихся к возвышенным сюжетам, де Блаас словно сделал ставку на то, что обычно остается незамеченным. Уличные сцены, разговоры, случайные встречи, легкий флирт, смущение, улыбки. Его герои — это не мифологические персонажи, а обычные жители Венеции. Девушки, прачки, торговцы, гондольеры, дети. Но именно в этой обычности он находил особую поэзию. Можно сказать, что его живопись напоминает визуальный дневник города. Каждая картина — это словно остановленный момент, в котором есть движение, настроение и скрытая история. Если бы в XIX веке существовали социальные сети, де Блаас, вероятно, стал бы их звездой. Его работы обладают той же мгновенностью, легкостью и вниманием к деталям, что и современные визуальные форматы. Карьерный путь художника складывался успешно. Он активно выставлялся не только в Италии, но и за ее пределами – в Лондоне, Париже, Берлине, Монако, Брюсселе, Вене и Петербурге. Его произведения пользовались популярностью, а имя было хорошо известно в художественных кругах. Со временем он, как и его отец, занял профессорскую должность в Венецианской академии, что стало признанием его мастерства и авторитета. Несмотря на академический статус, де Блаас не замкнулся в рамках традиционных тем. Напротив, он продолжал обращаться к жанровым сценам, будто подчеркивая, настоящее искусство не обязательно должно быть величественным, оно может быть живым, теплым и близким зрителю. Особое место в его творчестве занимает образ женщины. Художник с вниманием и уважением изображает своих героинь. Они естественны, выразительны, полны жизни. В его работах нет драматизма или конфликта. Напротив, преобладает ощущение гармонии, легкости и даже праздничности. Его палитра яркая, насыщенная, наполненная светом. Она словно усиливает это ощущение радости.
Стиль де Бласа обычно относят к позднему академизму и салонной жанровой живописи, однако в его работах легко заметить нечто большее – элементы романтизации, почти сказочного взгляда на реальность, где повседневность приобретает оттенок театральности. Его сцены выглядят одновременно правдоподобно и немного идеализированно, как воспоминания о лучшей версии жизни. Он много путешествовал, участвовал в международных выставках, оставался востребованным и популярным художником на протяжении всей жизни. При этом Венеция оставалась для него главным источником вдохновения, городом, к которому он неизменно возвращался. Что касается личной жизни самого художника, она не оставила за собой громких историй. В отличие от многих современников, он не прославился ни скандальными романами, ни эпатажными поступками. Судя по косвенным данным, он вел достаточно размеренную жизнь, сосредоточенную на работе, преподавании и участии в выставках. Это тот случай, когда художник жил в своих картинах, в сценах флирта, улыбок, легкой интриги, которую он так любил изображать. Интересно, что именно отсутствие бурной личной драмы могло повлиять на его стиль. Там, где у других трагедия, надлом или протест, у де Бласа мягкий свет, кокетство и почти театральная легкость. Его героини улыбаются, переглядываются, играют, но это игра без риска, без настоящей опасности. Как будто он сознательно выбирал мир без конфликтов. И в этом есть парадокс. Художник, который писал намеки на интриги и чувства, сам, похоже, жил без них. Если пытаться точно определить место Эжена де Бласа в истории искусства, то его стиль лучше всего понимать через сравнение. По сюжетам повседневной жизни он близок к Пьетро Лонге, но без его иронии и социальной остроты. По атмосфере легкого флирта и намеков напоминает Жана Оноре Фрагонара, хотя у де Бласа все гораздо мягче и сдержаннее. По вниманию к деталям, тканям и свету чувствуется влияние Мариано Фортуни, а по академической выучке его можно сопоставить с Жаном Леоном Жеромом. Однако, в отличие от последнего, он выбирает не исторические драмы, а сценки из жизни. При этом, как и Вильям Бугро, он ориентируется на вкус зрителя и стремится к визуальной привлекательности, создавая мир, в котором повседневность выглядит чуть красивее и гармоничнее, чем она есть на самом деле. Эжен де Блас прожил долгую жизнь и скончался 10 февраля 1932 года в Венеции, городе, который стал не только его домом, но и главным героем его искусства. Сегодня его картины продолжают привлекать зрителей своей атмосферой и искренностью. В них нет громких событий, но есть нечто более важное – ощущение жизни. И, возможно, именно поэтому они остаются актуальными, потому что напоминают о простых вещах, которые никогда не выходят из моды. Спасибо, что досмотрели до конца. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и увидимся в следующем видео.